Вірков у мережі е, наче би, написав, що ну напевно, він або перепутав чати, або насправді це хотів написати. От зараз перевіримо, і тим цією інформацією випадково злив типу умови угоди джерело секретного плану США, про який зараз багато розмов, де фактично Ну це капітуляція. України і пише, що журналіст отримав інфу від особи, яку називає літерою К, Ну, наче це Кирил Дмитрієв. Давайте подивимось от саме про цей його пост. Чи це умисно було, чи дійсно він переплутав чати? Відкув, це спецпредставник якраз по Росії. Умислі наслідок інформацію. Омисліна йду інформація зікла. Да, умышленно. Смотрите, она умышленно пошла. Умышленно пошла в информационное просто. И здесь посмотреть ситуацию. Поняли, как кто будет на нее реагировать? Ну, как Украина отреагирует, как США, о, как Россия отреагирует, как еще кто-то отреагирует, да. Я не могу смотреть, смотрите, чтобы вот прям там говорят за Кирилла Дмитриева. И у меня по картам, когда я вначале делала расклад на это, и говорят, что это как бы тайные договоренности с Кремлем. А потом оно идет опровержением, что вот пресс алкаше наркаше вылезла, да, и говорит, что ну, не, не, не. Нет, здесь, здесь немножко оно как-то не так. Это вот умышленно, потому что здесь то, что пытаются в этом плане навязать, тоже расклад был. Здесь однозначно это невыгодно Украине, ну, 200%, но это невыгодно и Кремлю. Потому что у Кремля свои хитрые планы. И он все равно на своей волне обхитрить, переиграть всех. И все равно эта мулька в каждом раскладе остается захватывать чужие страны и присоединять территории, несмотря на сегодняшнюю ситуацию. Но там они просто надеются на смену власти да, или перестановку. Таким образом, уйти как бы от ответственности, вот это они хотят, от наказания, І вже поглощають країни, допустим, ісля Європи смотреть, за що своїх людей, да, вот, то, що вони вот активізувати. А ви переглядали оцю новину, що типу, Вітко вже теж летів в Туреччину, коли в Туреччині mm -hmm. у Лендогана перебував Зеленський і наче скасував зустріч з Зеленським. Пам'ятаєте, всереду дуже, дуже нагніталось. От я хотіла все ж таки подивитись, чия ініціатива була скасувати української сторони чи Вітков? можливо, українська сторона вже зрозуміла, що він приніс ну, привіз оцю от, оці 28 mm -hmm. чи скільки там пунктів? Mm -hmm. І це ж все ретроградний mm -hmm. Маркурій. Дивлюсь на ці пункти, думаю, десь ми вже це бачили. Пожалуйста. Кстати, это было 19-е, да? 19... Это вчера. Мы сегодня четверг записываем. среда. Вчера они 19-го должны были встречаться. Зеленский и Свитков. И тут я, я уже на своем канале говорила, я слушаю прогноз, попался да, уж бывает, что тебе попадается, да, и ты частину, часть этого расклада, прогноз астролога. И он говорит, что 19 ноября — это самый нехороший день в году. Один из самых, ну, 2025 -го. И как раз-таки он начинает говорить про встречу Зеленского и Виткова, что ну, нельзя им встречаться в этот день, нельзя, потому что, ну, вообще. Понимаете, я думаю, боже, ну это ж надо вот такое вот, да? Чья по какой причине Витков не полетел, правильно, на встречу в Турцию. Он же в Турцию не прилетел, не, вот, вот я не знаю, прилетел в нет, но скасовал. Вот факт скасования, ну, да. По какой причине не произошла встреча Зеленского и как, в Турции 19 ноября? вот такой Чья это была инициатива? Чья инициатива? Я думаю, что эта инициатива, это у меня карта, все таки сигнификатор США. Возникли какие-то сомнения в этой встрече? Но ну, что-то возникло, что возникло какие-то сомнения, либо же поступление какой-то информации. То есть, ну, это со стороны США, да. Вот это, что сейчас разносится, вот эти 28 пунктов, ну, Капітуляція України, це реальні умови угоди, бо реальні ж ну, ніхто не оприлюднює. Чи це вкид, щоб подивитись на, на рахунок? Ну, кстати, по, по, ми посмотрим, що скажуть карти. 28 пунктов, так називаємо вірний угоди со сторони США. Реальный, ну, реальний план США. Не, что-то тут, знаете, прикрыто. Опять же, вот что-то прикрыто. Что-то, допустим, там 28, не 28, да? Ну, пусть их будет 28. Ну, что-то там, опять же, посмотреть на реакцию, посмотреть на реакцию, на реакцию Украины, посмотреть на реакцию Кремля, посмотреть на реакцию Европы, вот в таком плане. Опять, здесь видите, карта выбора выпадает старший аркан. Это же уже было. Что-то какой-то такой вкид уже был. Я не помню. Что-то по поводу оккупированных территорий. Помните раньше? И оккупированные территории, армию скоро ты и российскую церковь, и российскую мову узаконить. Mm -hmm. Ну, это же, ну, вы же понимаете, ну, в здравом уме и светлой памяти кто попадет на эти условия. Ну, от, а на что они снова это дают? Они какие-то адекватные. По, по раскладу, смотрите, по раскладу действительно не первый раз карты показывают, что это же не, не сам вот Трамп, да, за ним стоят определенные силы, которых мы не видим. Ну, допустим, какая-то там теневая, теневая сила, которая всем этим управляет. И им надо срочно, да, заканчивать войну. И вот и сколько времени шло давление на Трампа, давай уже что-то делай. Там все время до этого у меня фигурировала четверка жезлов, это карта праздника. Ну, то есть, действительно, это может быть Рождество, как вариант, да? Может быть, это другой какой-то праздник после, ну, или около что-то праздника, да, после Нового года. Когда им кровь из носа, надо, чтобы вот этот, как они называют цинично, конфликт в Украине закончился. Цинично, да, название конфликт, когда гибнут мирные люди, как я говорю, мамочки и дети, и гибнут наши герои-защитники. Для них это какой-то такой конфликт, потому что у них глобальные планы стоят. И смотрите, ну да, если посмотреть, повторюсь на обложку издания The Economist 2026 года, там у них действительно глобальные планы, вот их, им надо их воплощать. То есть остановить здесь и что-то масштабное. А масштабное для них сосредоточить в своих руках недра, богатство, финансы, все, да, прибрать к себе. Это противостояние двух систем. Ну или трех систем, я не знаю, сколько там систем бьются за І кожен, кожен хоче все прибрати к собі. Ну, говорили, балакали, сіли і заплакали, але ж вони одні й ті ж ідіотські умови прописують і завжди їх да. намагаються пропихнути. Ну, вони ж свою ж нікчемність да, цим показують, що вони просто копіюють, там, типу, умови Росії і знову підсовують. Да, там никто не заморачивается. По такое впечатление, что там никто не заморачивается. Им надо лишь бы остановить, да? Остановить. Ну, причем это так остановить, чтобы э, при условии выгоды собственной, понимаете, собственной выгоды. Здесь же речь идет не о любви, как я всегда говорю, к Украине со стороны США. Нет. Здесь идет речь недра, богатства, земли, что там, территорий. Все, получить это. Зараз я вот так не чисто людские, людские питания задам. Кормична плата Трампу и его команде за а, це да. все будет? Трампа. смотрите, здесь дети идут. Детям будут, ну. причем у него есть какие-то любимчики. Ну, у него же много детей вроде как. -то. Ну, не знаю, сколько это. Ну, скажем Афитилина, так, вот есть у него... по еще я. да. Вот каким-то очень близким его. Да. Ну, ему самому понятно, э -э хочет жить долго и хорошо, но ему все-таки э -э идет опасность для жизни, она остается. Но если мы говорим про Трампа, то это самое дорогое, это дети, что у него есть, дети. По детям, по любимым детям он говорит Ми раніше говорили про еліксир молодості, над яким працюють в Росії. пам'ятаєте, там сміялись, коли на параді ага. там кінчанин Путін Сі Сіцінпінь розмірковували там жити до 150 років. Тут я бачу фрагмент відео, який захід на Росії, і Путін розказує про те, що ми активно працюємо, і навіть ставимо завдання. І ну, там проходять експерименти, що можна жити до 150 років, а може і довше. Ну, ви ж розумієте, що там завжди буде мало, як і грошей. І центр є його донька, де справді над цим працює. Давайте mm -hmm. подивимось: а, все ж таки, чи дійсно вони там готові вже виробити цей елексир молодості, чи тестують його власне на Путіні? І Які перспективи цього? Але ж, жесть. Ну, они готовы. Ну, что-то они делают, да, какие-то исследования делают. И, к сожалению, эти исследования, это младшее Успешное наше поколение. Младшее а. наше поколение, которое вывезено на территорию России. Помладше, постарше, видите, эксперимент был. В том числе это ну, военнопленные наши. да. Это правда, работу. Путину уже шось э, с цих эликсиров Коля как он там я, я не знаю, но вот смотрите, они, э, они же такие, действительно, зараза все живучие. Ну ты посмотри, у них у всех там, да, Лаврова там возь, взять. Патрушева, этот патриарх Кирилл, который на святой воде подскользнулся и прогнозировали, что это ему как знак. Помните, был что он это сам? Не, не, помню. Но они же, да, <с и с Лавровым тоже смотрела. Действительно, вот у него есть проблемы серьезные со, здоровьем. Вот умеют они как-то... Причем у всех ведь страшная болезнь, грубо говоря, не будем ее называть, только разных органов. И при этом они э, такие зараза живучие. Ну вот медицина такая. Там, знаете, как по картам было, вот того же Патрушева смотрела, что действительно у него серьезные проблемы. Где-то он там прям это. И причем там есть две страны, две страны, которые им сильно помогают. Вот прям две. Китай, наверное. Да, были... ну да, еще кто-то там тройка выпадала у меня э, специалистами, оборудованием но ну, и лекарствами, ну и плюс еще свои какие-то разработки. Вот лично Чем их поднимает... Даже на десептиции в бурдалаки будут жить. Именно их поднимает это вот э, то, что им помогают извне, там врачи, ну, медицина и лекарства. То, что касается этих, о, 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 как я даже язык, я не знаю, как назвать, вот это исследования, да, наверное, ужасные. Ну, они а же на ком-то тестируют, да, тестируют, ну, на себе вряд ли они будут, это ты, они настолько себя любят. Это ужас просто. Это, я же говорю, это не страна, так это еще Диада. У них выйдет выработать этот эликсир, что, не дай Боже, кто-то из этих ублюдков до 150 лет может дожить? Чи все-таки это иллюзия, будут заменять копиями? Смотрите, дети дети и Украина как-то Украина ну чтобы прямо тут еще какие-то магии у них какие-то ритуалы такие какие-то все что связано некромантия да с мертвым с миром мертвым вот это все все в одну ключу все в один флакон. Прямо чтобы выпало, чтобы получилось семерка кубков, я не вижу что-то, чтобы это. Ну, пересадка, пересадка органа идет, да. Ну, в какой-то момент, ну, может, там. Ну, до 150 точно нет. Давайте все ж таки, я финально запитаю про вы на гарни, гарні події, можливо, гарни рішення для Украины на найближчий час, еще покажем. Сейчас зараз живем в таких умовах, не то, что там что конкретно покажет, а чи будут вони. Так, хорошие новости для Украины. Хорошие новости для Украины. Ну, что-то там будет на России происходить. Я же говорю, для... на России. Но ну, там, когда для них плохо, для нас же это хорошо. Будем слушать, слушать что-то ну будут какие-то хорошие будут однозначно прям хорошее сочетание карт здесь и помощь все равно здесь и поддержка все равно будет она идти чтобы что-то не говорил ну, удары по России или какие-то, ну, что-то там вот пылать, гореть будет и достаточно сильно. Здесь тоже какая-то неожиданная поддержка, неожиданная помощь. Ну и тут, видите, тут как остается шанс, да, они показывают, остается маленький шанс, но все-таки временной промежуток, он немножко прикрывается как бы неожиданно, да, и карта выбора как-то пассива от неожиданной временной остановки. Вот будем смотреть, насколько оно будет, ну, еще раз, это как маленький шанс до конца, шаткого чего-то, очень шаткого. Или же после, все-таки это висит. Все равно, по-любому, что-то хорошее будет. Но нам, видите, нас будут пытаться все равно, нас будут отвлекать, нам подавать негативную информацию. Нас будут вводить в обман, чтобы мы были где-то в своем, да, вот этом негативе в таком плане, чем со всех сторон. Ну тут больше идет со стороны кремлевской власти, потому что тут не только, видите, тут и блогеры изнутри, да, если посмотреть некоторых блогеров, они же очень хорошо раскручивают негативную информацию, вроде mm -hmm. как подыгрывая Кремлю, и западная пресса проплаченная тоже. Ну, у кремля, віці, досі пору руки в этом плане. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так настає більше. Дуже вам дякую.